Could you please tell what is proper conception of controlling senses? Controlling the senses. Anasaktasya visayan jataham upayunjataha nirbandha krishna sambandhe yukta vairagyam yuchate. Rupa Goswami says to employ them in the service of Guru and Vaishnava and promoting Krishna conception. Rupa Goswami говорит, что это означает, контроль чувств означает задействовать их в служении Гуру и Кришне, то есть в распространении Кришны концепции. Расопьяся парандриства нивартате. If we're honoring prasadam, automatically we're not taking what is not prasadam. Если мы почитаем, принимаем прасадам, то естественным образом мы не будем принимать то, что не является прасадам. We're hearing about Krishna, then automatically we're not hearing non-Krishna. Когда мы слушаем о Кришне, то естественным образом мы не слушаем не о Кришне. So the best thing is to saturate the senses and Krishna-related activities. Поэтому лучше всего, самое лучшее, это насытить свои чувства в деятельности, связанной с Кришной. And by the grace of Guru and Vaishnava, their association and service, the senses will be checked. И по милости Гуру и Вайшнава, благодаря общению с ними и служению им, наши чувства будут обузданы. As I sing in the song, Guru Dev Kripa Bindu Diya Koro E Dase. You're a drop of your mercy, by a drop of your mercy, then it's possible, otherwise not. Как в этой песне говорится, о Гуру Дев, достаточно лишь капли твоей милости, чтобы это было возможно. В противном случае невозможно. Йогьята вичари кичу нахи пай. That if you consider me, you won't find anything valuable. Далее сказано, если ты рассмотришь меня, ты не найдешь во мне ничего ценного. But everything valuable is within you. Но все возможное ценное лежит в тебе. And by your grace, your mercy, I can engage my senses and your service. И по твоей милости я могу использовать свои чувства в служении тебе. Ришикена ришикеша севанам бхактирутама. So really, it's by giving them superior engagement. По сути, мы обуздываем их, давая им, задействуя их в более высоком занятии. So Srila Guru Maharaj also advises accepting some responsibility in service. Поэтому Шрила Гуру Махарадж дает нам совет принять на себя ответственность, более высокую ответственность в служении. The demands of that responsibility will focus one. Поскольку сама эта ответственность и ее требования сосредоточат человека. Otherwise, as the saying goes, idle mind is the devil's workshop. Как? В противном случае, не зря есть пословица, что праздный ум – кузница дьявола. Any other question? Есть ли еще вопросы? Yes. What is service in general? Are we speaking about certain mood or certain activities? Service comes down from the higher plane. Служение нисходит к нам из высшего мира. We don't decide what is service. Мы не решаем, что есть служение. That's coming down to the Guru Parampara. Но это то, что нисходит через Гуру Парампару. And all service to Krishna is being transacted under the auspices of Srimati Radharani. Все служение Кришне происходит под присмотром Шримати Радхарани. She knows what will please Krishna. Она знает, что принесет радость Кришне. And she has her entourage and the hierarchy of said entourage.
У нее есть свое окружение, в котором существует иерархия. So it comes down to our guru and his delegated representatives. Итак, это нисходит к нашему гуру и к его уполномоченным представителям. In that way, what is the service necessity becomes known to us. Таким образом, через них потребности в служении становятся известны нам. So, in the purport of Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Padasevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atmanivedanam, Navabhakti is outlined in the seventh canto of the Bhagavatam. Sridhar Swami says in the purport, Ado arpita paschad kriyeta. For any one of these to really be service, it has to be, the results of that have to be offered to Krishna, meaning it has to be for Krishna's pleasure. В комментарии на знаменитую шлоку из седьмой песни Бхагаватам, где описываются девять форм преданного служения, такие как слушание, воспевание, вамитование и так далее, знаменитый комментатор Шримад Бхагаватам Чидхар с вами говорит, что для того, чтобы эти девять элементов, девять видов деятельности были служением, необходимо, чтобы их плоды предлагались Кришне. Sometimes we think anukulyasya, anukulyena krishnanushilanam, that krishnanushilanam, what is favorable to Krishna. We think, oh, it's what I like to do within Krishna consciousness. Иногда мы слышим выражение Кришна Анушиланам, то, что приносит удовлетворение Кришне. Иногда мы ошибочно считаем, что служение — это то, что приносит нам радость, то, что мне нравится. But really it means what Krishna likes. Но на самом деле это означает то, что нравится Кришне. This part of this is spiritual common sense. И часть этого понимания — это элементарный духовный здравый смысл. If we want to serve someone or please someone in this world, we'll inquire for them. What would you like? Is there anything I can offer you? Если мы хотим помочь кому-то, служить кому-то в этом мире, то мы, естественно, спрашиваем эту личность, этого человека, а что тебе нравится, а что я могу тебе предложить, что ты хочешь? We wouldn't think without asking them anything. I know what's good for you. Мы же не будем говорить, что даже не спрашивая человека, да, я сам знаю, я знаю, что для тебя хорошо. It may not be something that's appreciated by them. Потому что этот человек может не оценить такие действия с нашей стороны. So we're told, how then to find out what would please Krishna? Итак, нам говорят, как же тогда выяснить, что удовлетворяет Кришну? One concept is, well, what I find near and dear, I'll give that. Одна идея — это то, что мне кажется близким и дорогим, я предложу ему это. That may or may not be pleasing. Но это может приносить ему удовлетворение или нет. Another way is we see in the scriptures there are so many statements. Другой подход. Нам раскрывают Писание. But higher still is the devotee, to ask the devotee of Krishna. Но все равно самое высшее представление — это просто спросить преданного Кришны. And by extrapolation, devotee taken to the nth degree, the highest degree, means Srimati Radharani. И преданный, понятие преданного, если экстраполировать и довести это понятие до предела, до совершенства, это указывает на Шримати Радхарани. Her delegation, Guru Dev. И ее проявление, ее представителя Гуру Дева. So, that way we find out what is the desired service. Таким образом мы сумеем понять, выяснить, что является желаемым служением. And then offer ourselves and our energy to meet that seva necessity. И тогда мы сможем предложить себя и свое служение для того, чтобы удовлетворить эту потребность в севе. That's the system.
Такова стандартная система.